Здесь мы э, пережили э, бомбежку. Э, жили мы четверо суток здесь. Здесь очень холодно, мокро, сыро. Елена, жительница Лисичанска, показывает, в каких условиях она, ее семья и соседи жили в течение трех суток, пока украинские войска освобождали город. В этом подвале пятиэтажки нет света, а сырость и холод пробирают до костей даже в самые жаркие дни. Девушка вспоминает, как сидели здесь и дрожали от холода и страха. Ведь наверху шли бои, и было слышно, как совсем рядом рвутся снаряды. Первый снаряд попал на улице Беляковой. Вот, там разорвался снаряд. Потом второй снаряд попал вот в гараж, получается, что там был скутер, была машина, вот там разорвался. Потом, получается, попал он, пролетел между домами, там тоже осколками э, от осколок, получается, полетели стекла, тут же тоже полетели стекла, вон, видите, посечены дома. Сначала семья Елены пряталась в коридоре, но как только канонада ненадолго стихла, они схватили теплые вещи и бросились в подвал, где сидели почти круглосуточно. Девушка говорит, несмотря на холод и сырость, они все остались живы. А ведь не у каждого лисичанца была возможность спрятаться даже в подвале. У меня мать старая, 89 лет. Куда я ее? В подвал потяну? Я ее не потяну. Она еле по хате ходит. Куда я? То, что было тут, это ужас. А вот Борис Андреевич Дни штурма Лисичанска потерял собственную Волгу и Мопед. Но это его не очень опечалило. Говорит, его гараж принял на себя разрушительный удар снаряда. И это спасло от взрыва чьи-то квартиры, а возможно и жизни. Повыше гаража пошло, там все осколками побито. И вот он, даже бункера вот срезал, Абрикосу полностью. А гараж полностью раздула волной, ну как бочка стала, и крыша упала, и горела с пол первого ночи до трех часов дня, а мы сидели в подвале все с подъезда. Ну все зарело, машина, мопед, снасти, все рыбацкие лодки, удочки, спиннинги, все зарело. После трех суток в полной изоляции, без света, воды, мобильной связи и интернета, на четвертый день горожане получили надежду на спасение. Им гарантировали зеленый коридор. Этим воспользовалось большинство жителей, которые решили уходить от войны в соседний Северодонецк. На той час, коли у Лисичанську тривали бойові дії, цей мост був єдиним сполученням із сусіднім містом Сєвєродонецьк. Саме по ньому лисичани втікали від війни, а деякі навіть самотужки плили через річку Сіверський Донець. Серед таких людей були і вагітні жінки. Я йду і на Впереді дуже багато людей. І ззаду от, от їх уйма там. Перейшли до такої сміж... жара уйма. Ми в та дюшки в А Ану. Одна толстовка, вторая толстовка, футболка, это весь мокрый, ну, в общем, ужас. Солдаты спрашивают, говорят, а что вы, говорит, одетые? Мы, говорят, мы с подвала вылезли. Но так называемый «зеленый коридор» продлился недолго. В этой местности засело много вражеских снайперов, и они стреляли даже по мирному населению. Так что большинство лисичан называют этот коридор кровавым. Но жители Северодонецка, чей город освободили двумя днями ранее почти без боя, начали активно помогать вынужденным переселенцам. Лисичан размещали по отелям и общежитиям. Кому не хватило места, почти тысячу человек северодончане приютили в своих домах. Бесплатно кормили, предоставляли необходимую одежду и медпомощь. Нашлись волонтеры, организовали штаб возле гостиницы Северский Донец и гостиница Центральная, где куда пребывали люди, там их встречали, кого можно было, кого была возможно, собирали по квартирам, но людей было так много, что нам пришлось спросить руководителей техникума, института, всех наших профтехучилищ, музыкальных училищ, и мы начали селить туда людей. Елену с семьей разместили в местном отеле. Девушка вспоминает, первым делом побежала в душ, ведь в Лисичанске почти неделю не было воды. А вскоре их повезли кормить. Мы поехали, получается, поели. Нас подождал автобус, мы обратно поехали в гостиницу. Там мы, естественно, со спокойной душой мы отдыхали, мы спали нормально. Это были комфортные номера. Получается, у нас был номер для молодоженов. Вот. Отец мой с братом жили в отдельных номерах. Рік тому, 24 липня, місто Лисичанськ від так званих Еленерівців визволив батальйон Донбас. Минув рік, але усі жахіття війни люди пам'ятають, як сьогодні. Щодня їм про це нагадують зруйновані приміщення та житлові будинки. А ще час від часу тут чудно вибухи, бо за 30 кілометрів від міста на Бахмутській трасі досі тривають бойові дії. Саме тому. Підвали у багатоповерхівках залишаються відчиненими. Жителі кажуть, вони з полегшенням выдохнут лише тоді, коли закінчиться війна.